на дубе дом. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Пойдет направо, песню заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там, на неведомых дорожках, следы невиданных зверей. Избушка там, на курьих ножках, стоит без окон, без дверей. Там лес и дом видений полон. Там на заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных. И с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою игой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел, и кот ученый свои мне сказки говорил. В 30-м государстве жил-был славный царь Дадон. С молоду был грозен он, и соседям то и дело наносил обиды смело. Но под старость захотел отдохнуть от ратных дел и покой себе устроить. Тут соседи беспокоить стали старого царя, страшный вред ему творя. Чтоб концы своих владений охранять от нападений, должен был он содержать многочисленную рать. Воеводы не дремали, но никак не успевали. Ждут, бывало, с юга, глядь, он с востока лезет рать. Справят здесь лихие гости идут от моря. Со злости Инда плакал царь Дадон. Инда забывал и сон, что и жизнь в такой тревоге. Вот он с просьбой о подмоге обратился к мудрецу, звездочету и скопцу. Шлет за ним гонца с поклоном. Вот мудрец перед Дадоном стал и вынул из мешка золотого петушка.
посади ты эту птицу, молвил он царю, на спицу, и тушок мой золотой будет верный сторож твой. Коль кругом все будет мирно, так сидеть он будет смирно. Быть ли проку?
войска, идут день и ночь, им становится не в мочь, ни побоище, ни стан, ни надгробного кургана не встречает царь Дадон. Что за чудо? Вы святом. Вот восьмой уж день проходит, войско в горы царь приводит, и промеж высоких гор видит шелковый шатер. Все в безмолвии чудесно вкруг шатра. Побитая лежит. Царь Дадон к шатру спешит. Что за страшная картина? Перед ним его два сына без шеломов и без лад. Оба мертвые лежат, меч вонзивши друг во друга. Бродят кони средь луга по притоптанной траве, по кровавой мураве. Царь завыл! Ох, дети, дети! Горе мне! Попались в сети оба наши сокола! Горе! Смерть моя пришла. Все завыли за Дадоном, застонали тяжким стоном глубь долин, и сердце гор потряслось. Thank you.
царь отправился домой. Перед ним молва бежала, пыль и небо разглашала. Под столицей близ ворот с шумом встретил их народ. Все бегут за колесницей, за Додоном и царицей. Всех приветствует Додон. Всех приветствует Додон. Thank you.
пошел по базару посмотреть Кока-Кола товару. Кашу сварит нянь.
мальчица с дитяти. Только поп один болту не любит. Никогда его не приголубит. О расплате думает частенько. Время идет, и час уж близенько. Поп не ест, не пьет, ночи не спит. Поп у него заранее трещит. Вот он ободье признается. Ну так, мол, и так, ну что делать остается? Ум у бабы догадлив, а всякие хитрости повадлив. Ободья говорит, знаю средства, как удалить от нас такое бедство. Так. Закажи балде ты службу, так. Чтоб стало ему не в мочи. А требуй, чтоб он ее исполнил. Как? Точь в точь. Точь в точь. Точь в точь. Тем ты и лоб от расправы избавишь, и балду без расплаты оставишь. Стало на сердце попа веселее. Начал он глядеть на балду посмелее. Вот он кричит. Поди сюда, верный мой работник, балда. Слушай, платить обязали черти. Мне оброк до самой моей смерти. Лучше не надо. Сообщего нашему приговору, чтобы впредь не
Засмеялся, болта лукава. Что это ты выдумал, право? Да где тебе тягаться со мною? Со мною? С самим болтою? Экого послали супостата. Подожди-ка моего меньшого брата. Пошел балда в ближний лесок, поймал двух зайков, да в мешок. К морю опять он приходит, у моря бесенка находит. Держит балда за уши одного зайку, попляши-ка ты под нашу балалайку. Ты, бесенок, еще младенек, а со мною тягаться слабенек. Это было бы лишь времени трата. Обгони-ка сперва моего брата. Раз, два, три! Да наверно! Пустились, бесенок и зайка! Бесенок по берегу морскому, а зайка в лесу да на дому! Опять, бесенок, что ты хлопочешь? Будем тебя, Брокколи, захочешь!
Теперь моя череда. Условия сам назначу. Задам тебе, вражонок, задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь? О, сивая кобыла. Кобылу подними-ка ты. Да снеси ее полверсты. Снесешь кобылу, а брок уж твой. А не снесешь, он будет мой. Бедненький бес, под кобылу подлез, поднатужился, поднапружился, приподнял кобылу, два шага шагнул, на третий упал, лапки протянул. А балда говорит: эх, глупый ты бес, и куда ты за нами полез? И руками-то снести не смог. Маня, гляди, снесу промешно! Thank you.
прекрасными сказками Александра Сергеевича Пушкина, сказка о попе и работнике его балде и сказка о золотом петушке. Мы не случайно выбрали именно эту дату для сегодняшней программы, потому что завтра, 10 февраля, день памяти великого русского поэта. Ну а теперь разрешите представить участников нашей программы. Замечательный мастер песочной анимации, художник Ирина Линдорс. Сказки Пушкина читали актеры Негосударственного авторского театра «Аблиберум» Елена Сапегина и Александр Картушин. Дирижер, заслуженный артист Карелии Михаил Тоцкий.